Доброе утро, здравствуйте. Сегодня мы начинаем нашу поездку в Адлер. Сегодня у нас будет интересный состав. Смотрим с машинистом, посмотрим, как он там машиниста. Сегодня будем ехать на поезде. Вот такой он. Вот и наш красавец. Ну, это маневровый. Он если будет вести, конечно. Вот такой вот красавчик. Стоит у нас. Так на лесенке.